Привет, друзья! Сегодня, значит, такая работа у нас. Значит, это на электродвигатель будет насадка какая-то. Спросил наждак, говорит, не наждак. Там не знаю, что это будет. Вот такой вот чертежик принесли. Значит, у нас диаметр 40, длина 70, на глубину 50, значит, просверлить отверстие на 24. Так что это 20 миллиметров, да? От края получается М8 резьба делается. Здесь, значит, от края наступается 10 миллиметров, то бишь сантиметра, делается канавка на 5 миллиметров. И резьба сквозная М10. Ну, что такой вот заказик. Сейчас заготовку я уже поставил. Вот заготовка. Сейчас еще небольшие подготовления идут. И будем работать. Ну все, сейчас доподготавливаюсь и будем уже работать. Так, ну значит, я здесь уже немножко подготовился. Такие мелкие, небольшие процедуры перед работой. Так, тут немножечко мое личное такое, как бы так сказать, традиция. Сейчас отторцую. Вот. Потом уже будем на чисто проходить. Так, значит, доторцевал я деталь. Деталь торцована. Значит, нам надо диаметром 45. Вот, диаметр 45. У нас здесь у нас здесь есть все 50. Еще на 5 миллиметров. По полмиллиметра сильно брать не буду.
Так, что тут у нас наснимало уже? Ну-ка. Еще 3 миллиметра. Ну все, сейчас в размер зайду. Тогда уже будем дальше точить. Так. Я уже загнал в размер. Сейчас будем центроваться. Так. Еще чуть-чуть подкатимся. Уходит. О! Такая вот хитрый у меня патрончик. О, токарный патрончик на 100 на правке КМ5. Вот, центровались, все. Значит, здесь у нас... Здесь сейчас крышку покрасим. Наконец-таки. Значит, здесь у нас что? Здесь у нас 24 на глубину 50. Ну, сейчас зайдем.
24 на глубину 50. Ну, пойду инструмент поищу. Ну, сейчас будем, значит, сверлиться. Поставлю туда камеру. О. Так, эмульсия. Суппорт убираем с-под зоны литья. Эмульсии. Так, давно. Так, друзья, пардон, 5 секунд. Вот. Значит, говорю, что делать. Значит, этот размер у нас 45 закончен. Сейчас. Так. Значит, этот размер у нас 45 закончен. Вот этот. Значит, 24 внутренний. Плюс десятка. Вот, у меня есть такая штучка. Нашел металлолом совсем недавно. Так, где она тут есть сейчас? Вот он. Плюс 10. То есть заходит все в идеале. Этот со свистом. Он болтается. Этот четко. Он аж воздухом его выбрасывает. О. Вот так вот. Вот такая штука. Нашел металлолом не так давно. Ну как не так давно? Так себе, короче, вот скобы мерительные, новые. Вон их сколько нашел. О. Каких только тут нету. Это вообще какая-то немецкая. Good Aus. О. Так, да? Это вот калибровский завод делал такие вот калибрики. Вот и пригодилась такая вот вещь. Так, ну это готово. Значит, что нам остается? Значит, нам остается сделать резьбы и канавку. Ну и все. Сейчас, значит, сделаю, ну, чтобы с одной установки было, просверлякаю туда на 9, наверное, сверлом под десятку резьбу. Ну и все будет. Так, ну все, сейчас просверлю. Вот оно. Там
Нормально это получилось. Я подобрал резцом жопку. Так что сейчас... Ну все, сейчас сверло найду и буду сверлить. Ну что ж, друзья, работа заканчивается почти. Значит, вот все эти размеры. Так, вот так, да? Вот так, сейчас она находится. Вот, торец, канавка, внутренняя часть. Вот она, значит, там отверстие уже сделано под резьбу. Фаски сняты. Все, фаски сняты. Значит, нам что остается? Там вот видно резьбу? Не резьбу, а эту дырку. Отверстие под резьбу. Не видно, да? Может, и видно. Значит, так. Остается резьбу нарезать и под эту вот М8 сделать. Отверстие под резьбу и все. Сейчас отрежу, посмотрим ее получше. Так, друзья, ну вот. Деталь закончена практически. Стукнула ее кулачком. Вот, но я думаю, это не страх. Суть не в этом. Вот это посадочное место на мотор, где он одевается на электродвигатель, оно раздолбано. А теперь внимание. Никто не повторяйте за мной. Такого не делайте. Я, может, конечно, сейчас дизлайков нахватаюсь, но по барабану. Короче, вот этот расклеп, я хотел его подключить на 380 и напильником. Но там собрано, кто в теме, тот поймет, что собрано на треугольник, то есть на однофазную сеть. Я не знаю, где там начало, конец, звонить это все время. Поэтому я взял, зажал хвостик там слегка. Здесь положил под него пластинку. Поставил низкие оборотики. Вытащил колючку из пальца. И вот так вот потихоньку ее убираю, этот расклеп. В общем, вот так вот. Так творим. Ну, сейчас уберу расклеп, буду пробовать одевать ее на двигатель. Так, друзья. Ну, работа закончена. Вот что у меня получилось. Значит, такая вот деталька. Все по чертежу. Сюда она просится. Вот она. Ну, шевелишь, она даже идет. Вот. Оп, оп, оп. Ну, то есть подчистить еще немного вот здесь, и она найдет. Но это уже дело, проблема будет заказчика. Я, конечно, ударил ее один разочек кулачком, но то ничего страшного. В общем, вот такая вот деталька сегодня у нас простенькая. Ну ладно, всем до свидания. Смотрите видео. Всем пока.